Электродвигатели АИР от Кастон подойдут для любой задачи. Трехфазные асинхронные электродвигатели серии АИР – это диапазон оборотов от 750 до 3000 оборотов в минуту. 3 типа крепления – лапы, фланец, комбинированная, надежность и универсальность. Но главное, мы предлагаем решение под ключ – двигатель плюс частотный преобразователь. Такой комплект позволяет точно настраивать обороты под процесс, снижает пусковую нагрузку, экономит электроэнергию, дополнительно защищает оборудование. И все это по комфортным ценам с бесплатной доставкой и полной технической поддержкой. Комплексная выгода – это Кастон.